Прости, что краду у тебя одиночество. Что взгляд от стола поднимая слепой, когда никого уже видеть не хочется, ты все-таки видишь меня пред собой. Прости, что когда тяготясь перегрузками, бросаешь шутливую реплику в тишь, смотрю я глазами внимательно грустными, и вовсе не слышу, что ты говоришь. Когда мы с тобой прощаемся вечером, прости, что с трудом я скрываю в груди такое глухое, такое извечное, такое надрывное. Не уходи. Прости, что живу в предчувствии выдоха, и едва лишь глаза наши встретятся вновь. Прости, что не вижу из этого выхода. Прости, если можно проститься.